Вы видите, седьмой каталог, вот, зная, что все-таки весна и ближайшее лето, которое вот нас уже очень-очень скоро ждет, все-таки настраивает на то, что многие женщины хотят чего-то нового в декоративной косметике. То есть хотят обновить свои косметички, хотят попробовать попользоваться новыми продуктами. И вы знаете, вот у нас раньше была такая специальная кисточка, щиточка пензлик как хотите называйте, то есть вот такая вот э, хорошая штучка, которая удобна и всегда нужна. Она складывается, она легко моется. Но вот вопрос, что мы ею наносили? То есть наносили компактную пудру, да, теперь у нас есть вот куда ее использовать по назначению, потому что в нашем ассортименте появилась рассыпчатая пудра. Она у нас в двух оттенках. Не совмет. Она без спонжика и без зеркальца. То есть рассыпчатые пудры, они идут обычно как такой контейнер, на самом деле, куда эта пудра спрятана. То есть рассыпчатая пудра не предназначена для того, чтобы носить ее с собой. Рассыпчатая пудра обычно хранится дома и, соответственно, используется для такого вот капитального макияжа. То есть использовать рассыпчатую пудру где-то в офисе, на работе, вы не будете 100%, потому что, ну, это, во-первых, считается дурной тон, достать рассыпчатую пудру и вот где-то там по лицу ее распылять. То есть такие вещи делаются только дома перед выходом. И, соответственно, носить с собой пудрочку, которая будет у вас рассыпаться, потом вы будете вот так вот и открывать, она будет высыпаться. То есть это будет тоже не совсем удобно. Поэтому просто запомните, что рассыпчатая пудра, она хранится дома на столике. Соответственно, к ней, ну как, как таковой в принципе, не используется э, спонжик рассыпчатая пудра наносится как раз вот кистью. Поэтому сейчас, почему я написала must have, потому что без кисточки вам здесь точно не обойтись. Поэтому вот эти два продукта, один по цене 158 гривен, второй за 88 гривен, тоже создают вот такой замечательный комплект, который пригодится каждой нашей клиентке. А два оттенка, которые мы представляем, они как раз помогут подобрать очень четко тот оттенок, который вам подходит. Потому что есть люди со светлой кожей, есть люди с более темной, смугленькой. Здесь вам не придется очень сильно подбирать оттенок, потому что сама пудра, она будет адаптироваться под тон вашей кожи, придавать матовый.